немножко смешной песни, но песня про студентов. Ребята, тише. Настало лето, и люди летят на море. На черное, красное, мертвое и средиземное море. Там они будут нырять и купаться, пить и, конечно, совокупляться. А я никуда не лечу, в офисе я торчу. Но у меня тут тоже есть море, море работы, море работы. Все это лето я отдыхаю, у моря работы. А я с разбега прыгаю в море работы, в море работы. И каждое утро встречаю рассветы, у моря работы. Я вытираю капельки пота, жаркое лето, у моря работы. Все это лето я отдыхаю, у моря работы. Настала зима, и люди пакуют лыжи. Пакуют сноуборды, и теплые вещи пакуют. В них они будут по склонам кататься, пить и, конечно, совокупляться. А я ничего не пакую, в офисе я кукую. Но у меня тут тоже есть горы, горы работы, горы работы. Я покоряю высокие горы, горы работы, горы работы. А за горами новые горы, горы работы, горы работы. И выше гор могут быть только горы, новые работы. Вот и настал у меня долгожданный отпуск. Мой долгожданный и очень маленький отпуск. Но я не буду нырять, по склонам кататься, пить и тем более совокупляться. Задачи важнее есть, на даче ждать меня тест. Там у нас с тестем бескрайнее море, море работы, море работы. Надо там к бане пристроить предбанник, выкупать ям для туалета. И утеплить окна, двери и крыши, и протянуть провода из поселка. Так хочется сдохнуть, но как же я сдохну, ведь ждет меня море, море работы. Вот проведу я недельку другую, у моря работы, у моря работы. А после рвану день 10-12, в горы работы, в горы работы. А с новыми силами сразу оттуда вернусь на работу, к себе на работу. Ведь на работу мне ждет работа, я должен работать, мне надо работать. Иначе накопится горы работы, иначе накопится море работы. Работа, работа, у него время нет времени, надо работать. Работа, работа, у него время нет времени, надо работать. Спасибо.